Скотина падла. Пьяный. Долбоёб, блядь! И во-вторых, наверное, ему не стоит поднимать больших тяжестей, то есть заниматься тяжелой атлетикой. Не стоит заниматься контактными видами спорта, там, где возможны удары в глаз, да? Потому что это опасно для сетчатки, но не для эксимер лазерной коррекции. Это надо разделять. На территории Российской Федерации национальная культура 5000 рублей. А что мне делать? А если я пойду в милицию, они могут мне разменять? Ё-моё! Милиции не разменяют. Everything
Иванова с 1 апреля по 31 июля ежедневно, кроме понедельника в историко-художественном музее. Блять! Получается, что... Ну да, такое у нас государство. Еще и штраф оплачиваю, еще и с комиссией. Двойная выгода. Оба-на! Вот. Ты что натворила? Ты на тормоз нажми. Ой-ой. Куда? Полоска вот. Вот полоска. Вот. Советуют прежде всех подвигов добродетелей. Кто сломал начинать тележку? во имя Иисуса В Христа. садике? Часто и беспрерывно. Часто Есть. и нечистую молитву возводят в чистоте. Папа? Блаженный Диадух утверждает. Все окей? Да, все Ты в нормально. адеквате? А ты? В смысле? А ты-то в адеквате? Че в адеквате? Ну ты. В смысле? В смысле? Ну ты въебал мне в жопу. Кто в адеквате-то? Ну мы потом с регистратором посмотрим. С регистратора посмотрим? Ну посмотрим с регистратора. Посмотрим. А что я сделал с регистратора? Ты передо мной перестроился перед да. тобой? С чего ты взял, что перед тобой? Ну это тоже, бля, жесть, конечно.